Let me confirm with them. You guys can sit over here. I'll come back. Can you include me in this group? He need to go. Okay, come. Be around. Идите вместе. Okay, come over here. Мы должны были отдельно все идти. Я не знаю, как так. Не, она пришла и сказала, что вы пойдете вместе с Верой. А вместе с ними, да? А, то она сказала. I love it. Oh, you're the one with the camera. I was like, someone's here with a GoPro. GoPro. Yeah. GoPro. Hello, my friend. You can go to the ocean over there and record underneath, right? That's what he's doing each year. He is coming here. We're always coming for 1 week. Just different. Just each year different. What is the goal? So tell me, how's life in Ukraine? We live here over 10 years. 10 years ago? Right. What about you guys? 34 years here. 3-4 years? 34 years. 34 here. Years. That's why I live more here than there. She lived here for a long time. Yeah. Question. And what's like a famous Ukrainian dish? Famous. I said food and you were gonna talk, you're like, oh, I have my... Everything. No, they're only, like, favorite dish. Favorite. Yeah. Like, what's the biggest, like Mexicans have tacos, Americans hamburgers. Borscht. Yeah, maybe. Borscht. Ukraine borscht. Borscht. What is it's that? Like it's like a soup. Vegetable soup. Soup. Oh, nice. Okay. But what is it though? Just vegetables and what kind of meat? Beans, cabbage, potato, and carrots. Any kind of. If you want to make it with beef, you can make it with beef. If you want it with chicken, you can make it with chicken. Yeah. But especially when you put ribs. Oh, yeah. Okay, now you're talking. I love food. No, but I like traveling. So I went to. I've been all over Europe. I still haven't gone to Ukraine or like Romania, not because Ukraine's yes. right there, and then Russia's right by it, right? Russia, right? Yeah, somewhere yeah. around there. So, I mean, I still have yet to explore, but yeah. Oh, you can go just like especially. We can have vacation, but a different one. Yeah. It's like special city over there. That Truskavets, then Lviv. When you see this. Just this is places so like historical spaces. Got it. Nice. If you see it, just like it's like Rome when you go to Rome, see special places. Yeah, that's yeah. Well, we'll see if life will get me there one day. So, where's your dream vacation? Dream, что вы хотите? Vacation. Куда вы хотите поехать? Какой vacation? Следующий раз? Yeah. Are you recording us? No. No, I don't want to be recorded. You're on your own. So I'm still new here. So I'm that's okay. That's okay. Yeah. No problem. Oh. You will get used to it. One you, day. You need a practice. More practice. I'll get gifts? Yes. What did you guys get? And what am I getting in return? Yeah, it's yeah. They told us no. It should be a gift. We said from here. Yeah, what did you guys get? Was it like a 2-day thing? No, 3 days vacation. Let me see. Was 3 days vacation. Mm-hmm. Oh, вид такой с этого отеля. Ну да. О, сюда, на эту сторону, это 7-й этаж. 7-й этаж. Этот причал. А там как, сгорело или волна смыла? Как там? Fire. А, сгорело, а, сгорело. Алло, 6 Ага. Вот тут. I like it here. Вот такие комнаты здесь. Yeah. Okay. Это двухкомнатная, да? Yeah. Двухкомнатная. Люкс. Yeah. Нас. I know, but right? You cannot
In here, what I know, very hard to book. Бассейн внизу. Он внизу бассейн там. No, because my sister same thing. It's very hard to book. It depends on the time. So what time is it? So time, like summer time, it's always. I know, but what is? А ну я сейчас гляну тут что туалетки. Вот такой тут джакузи и шаур тут. Вот шаур с туалетом. Слушай, а здесь? Да. Бассейн тут такой. А, идем дальше. Закройте дверь. Ага. Да, сейчас я. А вон. Саша там, Саша. Закрывайте двери. А Саша? Нельзя в туалет. А вот так тепло, классно. Закрывай. Ага. Это кухня тут такая, да? Конечно, кухня хорошая. С холодильником таким. Люкс. Кухня. Тут другая уже. But the one bedroom would be like this size right here. One bedroom. Это вид такой. Да, воздух такой теплый, классно отдыхать. Но пасмурно, солнца как бы нету, но пробивает солнце. Тепло. Да. I get more money. Tell daughter to cough up money. I talk to her. Four. Always, like, people tell me sometimes, yeah, you should buy. It's a good gift for my sister. Because she bought it. She made it for 3 years. And now it's just like all of them, it's just a gift for the kids. Your sister is very blessed. Yes. Yes. That's why I'm just like, that's why I always. She has a business for the tax return. Oh, okay. Oh, it's, you might be my aunt of that too. Yeah. And husband, thank you for having. Oh, it's a whole family. Oh, no, this is a business. Oh, wow. Now, this way. This way. И тем более... Нам тоже нет смысла. Если брать, на пенсии можно еще. Да. Going down. What was your favorite food here? А? А все, садись. Пришли. Сейчас. The Uber? Yeah. Yeah, I can order that for you. I can get your Uber. Just wait. Don't be in a hurry. She didn't finish it. It's okay. All right, you're holding the Это едем обратно на сиение. Вера, да. Да, мы назад. Да, самый конец. Так, подожди. Это сиена залазь. Сиена, да. Можно? За нас. Вот сзади. Да. Это тебе не... Это сиена. Ой, подожди, а там? Да не как. А зачем все? Подожди, там оставайся. Да как же там, нас пятеро.
Шестеро, вернее. Да-да, я думал, что там три места, там два. Окей, that's all right. Окей? Да, that's good. Тут легко, да, шесть человек. Так и 10 может легко сесть. Если королу 6 сели. 5. А 5, да. Не, 6, водитель 6 был. Хайберт. 6 человек. Yeah, yeah. Это гибрид, хайберт. It's working. I cannot hear, you know? I like the chip. It's good. Да, едем уже обратно. Сейчас уже 20 минут третьего. Ну сегодня такой теплый ветер, да? И вчера был теплый. Да, и сегодня. Да. Ничего. Погреем. О, поехала наша Сиена. Убер. Это Убер бесплатно возит от этого отеля. Когда какое-то мероприятие. Лифт что-то там делают. Сейчас, кстати, на ступеньки пойдем. А второй лифт работает, то есть с этой стороны, кто-то работает. Хорошо, а людей поднимаете на самый верх, попробуйте. Нормально, пойдем. Да. Смотрите, кто у нас. Да, я видел. Стрекоза. Стрекоза. Драгонфлай. Драгонфлай. Они маленькие. Так, мои руки. Вон, стрекоза. Стрекоза. Приветствую! Ага. Вот чаечка такая. Так. Всякая. Это чай. Тут черненькая. Это чайки, да? О, сейчас 5.05 уже. 25 сентября сегодня. Песенку поем. Шумит. Не упокаю. Солнце еще не зашло. А ты что пишешь? А тот пошел, да. Я тут... Да. Вон там лодку, видишь, какую везут лодку? Пойдем купаться сейчас, вот побежали. Пойдем сейчас купаться. Да, идем купаться. Да. Командный душ принять. Сейчас 15 минут седьмого. Уже там человек купается. А те не купаются, а я иду купаться. Пробовать? Ненька хорошо стало, солнце. Да.
Господь тебя благословил. Ага. Когда ты зашел в этот океан, и солнечное настало, и эти минуты солнечные наступили. А Саша долго не был, чуть-чуть был. А он что-то побоялся. Да не то, что он просто не хочет, он скупался, ему хватает, покупался. Не, я люблю так чуть-чуть больше. Люблю чуть-чуть больше. Адреналин, как говорят, адреналин, да? Сайте в Сан-Диего 25 сентября 2024 года. Нет, вот такие, как их называют? Блинчики с сыром. А блинчики с сыром? Ира готовила. Творога. Творога. Вот чаи гоняем тут. Вот такой чай. Блинчики с творогом. Да. А вот что тут жарят их. А вот, еще тут разогревают такие. Ох, красивые такие. Разогретые. Такие красивые. Да. Вот Володька такую кружечку маленькую взял. Маленькую, да. Полтора литра и так. Она такая. Нет. Да, а то со сметаной. Маленькая. Саша. Маленькая. Берет. Бери, Саша, халву. Эти. Халваска. Халва с этими. С орехами. С мясного магазина. Учим, показываем, с вами проводим это все время. Вы можете вопросы задавать, даем вам режим питания, а потом вы выбор делаете, ну, как бы продолжать, какой продукт кушать, что вот, как сменить жизнь. Ну, то есть я хочу, чтобы вы оставались все на этом стиле жизни, на ЗОЖ. Окей. И здесь она просто ушла, которая... Володя здесь со своей камерой, она просто разрешила ее, Ольгу. Ты здесь с камерой купился. Майя, меня на третий день не было на ивенте. То там скучали за моими съемками все, да? Ой, да, только тебе. Слушай. Все спрашивали, да, кстати, где Володя, где этот мужчина, который снимает, я говорю, они уехали. Ну все, давайте я вам видео вышлю, Вера, тебе. А еще один вопрос. И не работай, пожалуйста, я тебе потом расскажу. Okay. Просто вот там у себя включи, okay. Чтобы люди увидели, что такое коралловая вода. Я потом тебе про это видео расскажу. Окей, слушай, да, еще один вопрос, она очень хочет, если ты...
У нее нету желчного, она хочет от тебя услужить. Все будет работать или нет? Конечно. Когда нет желчного, наоборот, обязательно вот. Надо программу, особенно лецитин. Вот, суть того, что печень за ночь накапливает желчь, это ее основная функция, вырабатывает желчь. А желчный пузырь уже перерабатывает эту желчь. И когда желчь выделяется с печени, ее нужно растворить жирами. И вот как раз лецитин обязательно нужно утром принимать. Утром лецитин? Да. Лецитин, я тебе который говорила. Лецитин, да, и ассимилятор. Это пищевой фермент. Он помогает исполнять функцию, которую желчный пузырь должен, и поджелудочная железа. Они же вырабатывают ферменты. У нас, ну, знаете, я не знаю уже, наверное, каждый пятый без желчного пузыря у меня. И люди, наоборот, улучшают состояние здоровья. Как раз его нет, а вот надо продукты, они как раз и заменят вам работу желчного. Спасибо, Майя. Да, спасибо вам. Так что вообще не переживайте. И причем продукт у нас 7 халяльных продуктов уже сертифицированных. Сейчас еще 7 продуктов в сертификации на халяльных. Очень высококачественные травы. Да, и подобраны так, что ну, никак ничем ты не навредишь. Майя, а еще вопрос, вот яйца сырые можно есть вот на этой диете? На диете яйца вообще можно есть сырые, но не нужно. Потому что вот видео как раз есть сейчас независимое, ходит по интернету, что в яйцах черви есть. Курицы же они неизвестно что едят. Просто ну, не рекомендуют ради в цели сохранения. Плюс сальмонелла они имеют, вирусы. Ни рыбу, ни мясо сырое. Вот очень многие любят, вот блюдо есть, сырое. Ой, как же оно называется, когда мясо тонко режут сырое. Нет, быстро. Нет, они хорошие. Вы что, стейки? Да, стейки, но не стейки, они такие... Паршюты, да? Не, я бы не рисковала просто даже. И вообще это давнишняя история еще со своей страны, откуда мы приехали, нас всегда учили яйца варить чуть ли не 20 минут, даже в смятку. Жареные нет, я же тебе объясняю. Ну, вареные. Духовочки. От жареного отойти. Спасибо. Спасибо большое. А яйца вареные свободно можно. Конечно. Да, яйца можно, конечно, кушать, да. Яйца – это хороший белок, он очень похож на человеческий белок, но яйцами не надо увлекаться, потому что яйца, особенно там на ночь, яйца содержат, холестерин много от яиц, повышается уровень холестерина. Поэтому в меру все можно. Варить надо яйца можно. Ну да, в меру, много не надо. Окей, спасибо. Смотрите, когда у человека есть какие-то предпочтения пищевые, вот вы хотите, допустим, я яйца люблю, или там говорят, я без мяса не могу, или там другие говорят, ой, я без сладкого не могу, другие говорят, а мне солененькое всегда надо. Это когда есть такие пищевые предпочтения, это значит, в организме чего-то явно не хватает. И когда мы восполняем нашими продуктами все витамины, минералы, которых не хватает, тогда у нас меняются пищевые предпочтения. Во-первых, у нас вода минерализированная. Вы получите всю каркас, вот весь каркас минералов, которых нам не хватает, нам нельзя их взять. Да, потом у нас есть наш Beauty Protein Mix. Это шикарная формула продукта, очень вкусный. Готовится на любом виде молока или с йогуртом, или со сметаной, две ложки. Готовится очень легко, просто, и он очень полезный. Он когда напитает ваш организм, вам просто не захочется даже, сменятся пищевые предпочтения. Так что сладкое не захочет. Но все равно химические немножко элементы внедряются в эту систему. Какая химические? Ну, какой-то лецитин, что-то такое. Лецитин – это натуральный продукт. Наш мозг лежит 90% в лецитине и 10% в омега-3. Это натуральная жирная аминокислота, которая содержится в теле человека. Оно для печени хорошо. Да. 90%? Лецитин у нас в организме есть. Он должен быть. Он от природы есть у нас, от рождения. Мозг наш лежит в лецитине. 90% мозгу лецитина, я так понял? Конечно, да. 90% мозга в лецитине. Лецитин питает мозг.
Вот, защищает печень, восстанавливает. Лецитин – это единственный продукт, который расщепляет вредные жиры в печени. А, он заходится за печень. Если бы не было лецитина, наша печень уже сгорела бы от ядов. А вот если я иногда люблю рыбий жир, покупаю в Костко? Рыбий жир у нас есть. Зачем вам в Костко некачественный, когда у нас рыбий жир из рыб, которые глубоководные, в холодной воде, в чистейшей, где не живут ни паразиты, и даже химикаты туда не попадают. А где он добывается? Где этот? Ну, вот объяснила же тебе, из рыб глубоководных. Ну, как рыбы это? В океане. В океане они... Ну, да, в океане. Специальные есть, да, которые... Да, у нас, у нас продукция, вот Ocean Mint, шикарный продукт. Это просто, вот я в него настолько сейчас влюбилась, я его поняла. Это настолько шикарный продукт, и вот у нас на мероприятии объясняли из отдела продаж продукции, что добывают его, знаете, нашли в океанах такие, как не прорубь, а как бы вот такие водяные столбы. То есть такое место в океане, где вода, она другая. И в той воде обитают какие-то осьминоги, что ли, вот их добывают, они очень качественный протеин, чистейший. Там в эту воду тоже не попадает, другая плотность, там другой цвет воды. И вот они выискивают в океане эти вот порталы и туда пускают такие вот препараты, собирают воду оттуда из глубины, высушивают ее, прям там переделывают на заводиках, и вот делают вот эти минералы Ocean. Они очень чистые, полезные, и говорят, что эти минералы строят весь каркас нашего тела. Спасибо. Когда пьют Ocean Min, у нас у девчонок восстанавливается сон. У меня девочка, она, кстати, в Сакраменто живет, Света, живой свидетель, как-то встретимся, она расскажет сама лично, не с моих уст, что вот она, когда Карла пришла, она очень много болезней своих восстановила, и она говорит, ну я постоянно с ней на связи была, и вот я вздумаюсь, напишу, я думаю, она спит. А думаю, она утром проснется, увидит сообщение, ответит. Она отвечает и в 5 утра, и в 2 ночи, и в час ночи. Потом я говорю, Свет, слушай, а когда ты спишь? Говорю, как я не напишу, ты всегда отвечаешь. Я думаю, у тебя телефон, ну, как обычно ночью ложатся люди, отключают телефон. И когда проснутся, включают. И я думаю, я напишу, пока не забыла сообщение, человек проснется, прочитает. Она тут же отвечает. Она смеется, говорит, Майя, вот так вот я сплю и не сплю. Я говорю, все слышу, я не сплю. Я говорю, а как ты живешь? Она говорит, не знаю, жизнь мучилась. Поэтому пила она много этих, много пила она энергетиков. Чтобы, ну, когда ты не спишь так постоянно хорошим сном. И вы представляете, я говорю, слушай, попробуй Ocean Min. На ночь теплый стаканчик воды и Ocean Min попробуй. И она мне звонит в 6 утра, пишет, Майя, спасибо тебе. Я говорю, что такое? Она говорит, первый раз за всю свою жизнь, сколько я себя помню, я вот легла, говорит, глаза закрыла и утром открыла. Спала, говорит, как младенец. Я говорю, вау, круто. И она его этот продукт полюбила, она тоже постоянно его заказывает. Ocean Min – это другой. Ocean Min – это скажу. Специальные минералы, да, вот со специального пили, вытяжки, да. Это не вот прям просто спешл металлы. А мне, когда я Ocean Min начинаю пить, она мне, знаешь, что восстанавливает? Она мне вместо успокаивающей, она мне стабилизирует сильно нервную систему. А если хорошо спишь, то не надо? Ну тогда не надо тебе, тебе просто почистить надо, потому что у тебя сахар, сейчас ты спадешь. У нас проект, у нас концепция здоровья, пить воду, чистку проводить, Вера расскажет, у нас три этапа чистки, это обычная ежедневная чистка, как зубы чистить, это клеточная чистка, второй это коловада, ее надо где-то раз, два раза в год хотя бы проводить, но мы проводим на проекте каскадную коловаду, и третья это паразитарная программа, очищение от паразитов, мы ее проводим раз в год, если нужно. Ну да. Потому что и так все продукты и вода наша способствуют на то, что паразиты они просто будут отмирать. Они не живут в щелочной среде. Это доказано доктором Вербергом. Отто Верберг, немецкий ученый, врач, биолог. Он получил Нобелевскую премию за это изобретение. Эта информация в интернете можно напечатать. Отто Верберг, Нобелевская премия. За что он ее получил?
он получил именно доказал, что в щелочной среде не живут ни вирусы, ни бактерии, ни паразиты, никакая гадость. А человеческий организм оздоравливается. Клеточка начинает жить и работать в полном здоровом режиме. Хорошо. Да, я... все научно доказано. Да. У нас нету такого штаба, как что, давайте попьем. Все доказано. Когда Вера вам даст свой личный кабинет, у вас будет, там есть и все сертификаты, и на чем основано, на каких статьи. Вот прям там есть такая, кто любит покопаться, для тех все это есть. Там в интернете у нас в кабинете можно почитать. Вот бывает, хочется такое, что на сковородке кто-то там пожарил, допустим. Пережарить не надо. Не, ну что там мы пожарили, и хочется такого пережаренного съесть, что остается. Что это организм требует? Потому что организм загрязнен токсинами, поэтому нам этого хочется. Вообще формирование правильного питания, это тоже привычка. Мы привыкли так кушать, знаете, как вот мама. А мне мама говорила, вот мы привыкли, как нас учили. Это знаете, это целая культура, это эпоха питания. Человек привыкает один и тот же продукт. Вышкварки хочется кушать. Знаете, это вышкварки. Мне, знаете, вот эти брокколи, я их блевать хотела, думаю. Когда в Америку приехали, все брокколи, я их ненавидела. Я не могла, я аж вот купила один раз, брокколи сделала, думаю, ну вообще ужас просто. Салат, пожалуйста, сильно пережали дальше. А сейчас брокколи полюбила. Ну ладно, давай я вышлю вам видео, посмотрите, хорошо? Окей, Майя, спасибо. Спасибо большое, Майя. Богом.